Всем привет, и вы на канале Реакция на самодержки. И сегодня я буду снимать, как я играю в дочки матери. Но у меня не будет детей. Просто типа, девушка какая, собака. Это будет история. Ну и приятного вам просмотра. Вот. А перед этим подпишись на мой канал под видео. Такая красная кнопочка. Потом, после подписаться, нажми колокольчик, чтобы я с тобой навсегда, не навсегда, а каждый день у тебя будет выходить новые видео. Меня, а ты будешь их смотреть. Понятно? Ну и начинаем. Пора мне спать. Ну все, ложусь спать. Доброе утро. Надо мне покушать. А лучше переоденусь. Сейчас я переоденусь. Ну все, я оделась. Теперь можно покушать. А сегодня мы будем кушать желе лимонное. Самое полезное. Я покушаю. Ты пока что подпишись на мой канал, если ты не подписался. Ой, покушала. А теперь я пойду на улицу с собачкой. Сейчас покажу мою собачку. Колечко одену только, чтобы собачка ко мне пришла. Это мне попалось с киндера, когда я попросила маму купить мне. Вот, чтобы мне попалось. Вот. Сейчас она ко мне прибежит. Меня, конечно, много зовет. Вот она. Вот. Ее зовут Гиджет. Кто помнит из мультика «Тайная жизнь домашних животных». Это мне мама на Новый год покупала. Вот. Ты подписывайся пока что, а мы поиграем на улице. Я подожду, если ты еще не подписался. А если ты еще не подписался, то нажми красную кнопочку под видео. Нажал? Молодец. А теперь нажми колокольчик, чтобы ты мог каждый день меня смотреть. Нажал? Молодец! Теперь ты будешь получать новое видео каждый день. И смотреть меня. А мы идем играть. Мы там потанцевали, как ты видел. А если тебе понравился этот ролик, тогда подписывайся. А еще зайди на канал Ивангай. Вот, я рекомендую тебе. Он очень классный. Он такой, хоть и матюки говорит, но он крутой мальчик. Он даже не мальчик, а даже, не знаю, но он классный. Я не знаю, мне он нравится. Я на него подписана. Я его почти каждый день смотрю. Я больше его смотрю, чем другие каналы. Всем пока. Увидимся завтра. Пока-пока.